на конкурс. Дети читают стихи. Стихотворение «Неизвестный солдат», автор Галина Уралева, город Димитровград. Вместе в камень. Неизвестный солдат, неизвестный солдат, ты спасал от огня, ты ребенок, ты хату чужую, свою жизнь ты отдал целиком, не щадя, за любимую землю родную, за цветущей весной дорогой тебе сад, извиняющий крыль соловья. С бегущим по лужам ребят пострелят, и пшеничное злато в полях. Ты не думал, солдат, о себе никогда, ни в окопе, ни в танке горящем. Устояла бы страна, уцелела бы она, и счастлива бы стала в грядущем. Слава тебе, небесный солдат!